Привет, друзья! Сегодня я вам расскажу про белую акулу. Белая акула или большая белая акула, или акула-людоед, или кархародон– это вид хрящевых рыб монотипического рода белых акул семейства сельдевых акул. Является одной из крупнейших хищных рыб на Земле. Размер типичной взрослой особи белой акулы– 4–4,9 метров при весе в 680–1100 килограмм. Самки, как правило, крупнее самцов и обычно вырастают до 4,8 метров в длину, в то время как самцы, как правило, вырастают до 4 метров. В популяции наиболее распространены более молодые особи длиной около 3,81 метр. Иногда встречаются акулы длиной более 5 метров, и исторически были зарегистрированы особи длиной свыше 6 метров и имевшие массу тела более 1900 килограмм. У белой акулы большая голова конической формы. Верхняя и нижняя лопасти хвостового плавника имеют одинаковую ширину, как и у большинства сельдевых акул. Брюхо окрашено в белый цвет, спина и бока серые, иногда с коричневым или синим оттенком. Подобный окрас затрудняет обнаружение акулы. Если смотреть сверху, темная тень растворяется в толще моря. При взгляде снизу силуэт акулы мало заметен на фоне светлого неба, а при взгляде сбоку туловище зрительно распадается на темную и светлую часть. У белых акул имеется 3 ряда зубов. Края зубов зазубрены, и когда акула кусает и трясет головой из стороны в сторону, зубы как пила режут и отрывают куски плоти, что позволяет ей кормиться животными, которых нельзя проглотить целиком. Половая зрелость у самок наступает в возрасте около 33 лет, у самцов примерно 26 лет. Продолжительность жизни оценивается приблизительно в 70 лет. Подобно прочим акулам, белые акулы обладают органами чувств, которые называются ампулы Лоренции. Они позволяют им улавливать электромагнитное поле, создаваемое животными. При каждом движении живой организм генерирует электрическое поле. Даже сердцебиение создает слабый электрический импульс, который акула, находясь достаточно близко, может засечь. Рацион взрослых особей в основном состоит из мелких морских млекопитающих, но они охотятся также на разнообразных рыб, морских птиц и других животных. Считается, что это самый опасный для человека вид акул. Именно белой акуле приписывают большинство нападений на людей. Данная акула находится на грани исчезновения. На Земле насчитывается около 3500 особей. Первое научное название дал белой акуле Карл Линней в 1758 году. После этого виду присваивались и другие названия. Сэр Эндрю Смит в 1833 году присвоил родовое название кархародон, которое происходит от слова «акула» и «зуб». Окончательное современное научное название сложилось в 1873 году. Белая акула принадлежит к семейству сельдевых акул, которое включает 3 современных рода. Кархародон – единственный доживший до наших дней вид. Большинство этих окаменелостей, то есть окаменелостей предыдущих акул, представляют собой отдельные зубы, которые относятся к концу миоцена, началу плеоцена, то есть имеют возраст более 5 миллионов лет, а самые древние – 15 миллионов лет. Эволюционные связи белой акулы и других современных и вымерших видов сельдевых акул остаются во многом неясными. Предком этой группы, вероятно, была акула, которая жила примерно 65 миллионов лет назад и имела небольшие узкие зубы с гладкими краями и 2 боковыми зубчиками. В этом семействе наблюдалась тенденция к увеличению зубов в ходе эволюции, а также к их зазубриванию и росту их относительной ширины, что знаменует переход от хватательной функции зубов к режущей и рвущей. В результате в ходе эволюции появились характерные зубы современной белой акулы. Белая акула встречается в поверхности прибрежных и открытых водах всех океанов Земли, кроме Северного Ледовитого.
Белые акулы обитают в открытом море и прибрежных водах континентального и островного шельфов с температурой 12-24 градуса по Цельсию. Обычно ближе к поверхности воды, предпочитая районы прибрежья у умеренного климата. Некоторые крупные особи появляются в тропических водах. Кроме того, они регулярно осуществляют длительные трансокеанические путешествия. Наблюдения показывают, что по крайней мере крупные особи приносят довольно широкий спектр температур окружающей среды, от холодных морей и океанического дна до побережья тропиков. В то же время особи меньших размеров, менее 3 метров, чаще встречаются в умеренных широтах. Основные центры скопления белой акулы – это прибрежные воды американской Калифорнии и мексиканской Нижней Калифорнии, Австралии и Новой Зеландии, Южной Африканской Республики и некогда Средиземном море. Однако из самых многочисленных популяций белых акул обитает вокруг Дайр-Айленд, ЮАР. Именно там проводились практически все исследования этого вида. Ее можно встретить в районе восточного побережья США, у берегов Кубы, Багамских островов, Аргентины, Бразилии, Восточной Атлантики, от Франции до ЮАР. В Индийском океане белая акула появляется в Красном море, у берегов Сейшел, а также в водах Маврикия, в Тихом океане, от Дальнего Востока до Новой Зеландии и западного побережья Америки. Белые акулы, как правило, патрулируют небольшие архипелаги, населенные ластоногими, такими как тюленями, морскими львами и морскими котиками. Рифы, отмели и каменистые мысы, окруженные узкими континентальными или островными шельфами, они также патрулируют и целеустремленно двигаются у поверхности или у дна. Долгое время считалось, что хотя самцы белых акул способны иногда перемещаться между различными популяциями, самки предпочитают оставаться у родного побережья всю жизнь. Однако исследования показали, что белые акулы совершают не только регулярные перемещения вдоль берегов, но и трансокеанические переходы, возвращаясь к одним и тем же местам. Причем мигрируют как самки, так и самцы. Причины, по которым акулы совершают миграции, на сегодняшний день остаются неизвестными. Возможно, такое поведение связано с сезонным появлением добычи или размножением. В 2007 году Университет Нового Южного Уэльса Сидней провел исследование акульего черепа методом компьютерной томографии, на основании которого была создана модель, позволяющая оценить силу и динамику укуса. В 2008 году были проведены эксперименты, которые позволили оценить мощность акульих челюстей. Было обнаружено, что сила укуса белой акулы длиной 2,5 метра и массой 240 кг может достигать 3131 ньютон, тогда как у акулы длиной 6,4 метра и массой 3324 кг она составляет 18216 ньютон. Относительный коэффициент силы укуса белой акулы составляет 164, тогда как у тасманского дьявола он равен 181, а у нильского крокодила 440. Впрочем, учитывая строение зубов и размеры предпочитаемой добычи, акулам нет нужды иметь очень мощный укус. Поведение и социальная структура белых акул еще недостаточно изучены. В водах ЮАР наблюдается иерархическое и доминирование по полу, размеру и резидентности. Самки доминируют над самцами, крупные акулы над мелкими, резидентные над новичками. Во время охоты белые акулы обычно разделяются и разрешают конфликты с помощью ритуалов и демонстративного поведения. Они редко вступают в драку с друг другом, хотя на теле отдельных особей находили следы зубов соплеменников. Вероятно, когда одна акула подплывает к другой слишком близко, та может нанести ей предупредительный укус. Кроме того, белые акулы могут показывать свою доминантность с помощью укусов. Белые акулы – это одни из немногих акул, которые регулярно поднимают голову над поверхностью воды, чтобы оглядеться в поисках добычи. Существует версия, что акулы таким образом способны лучше улавливать запахи, поскольку в воздухе они распространяются быстрее, чем в воде. Для небольших белых акул могут представлять опасность белые, более крупные акулы, а также касатки.
Взрослые белые акулы стоят на вершине пищевой пирамиды, и до недавнего времени считалось, что у них нет естественных врагов. Однако в 1997 году у Фаралоновых островов группа наблюдателей за китами стала свидетелем охоты касатки длиной примерно 5,3 метра на взрослую белую акулу длиной 4 метра, которую она в итоге убила. Касатка перевернула белую акулу на спину, вызвав тоническую неподвижность, и держала ее таким образом в течение 15 минут, и в итоге утопила ее. Затем касатка съела только печень данной акулы. После 2 атак со стороны касаток местная популяция, насчитывающая примерно 100 белых акул, исчезла. При помощи радиомаячка, установленного на одну из этих акул, ученые выяснили, что акулы погрузились на глубину 500 метров и уплыли на Гавайи. Белые акулы охотятся в основном в дневное время. Как и большинство других акул, они являются хищниками и могут охотиться на любую подходящую добычу, отдавая предпочтение животным меньше себя по размерам. На всех жизненных этапах белые акулы питаются в основном пелагической, рифовой и донной рыбой, например, сельдью, тунцами, камбалообразными или скатами. Другими акулами могут питаться моллюсками, такими как улитки. В рацион также могут входить китовые, это дельфины, морские свиньи, ластоногие, такие как тюлени, морские котики, морские львы, морские рептилии, например, черепахи, морские выдры и птицы. Не обходят стороной они и падаль, например, туши мертвых китов. В Квинсленде в желудке пойманной белой акулы длиной 4,9 метра оказался австралийский узкорылый крокодил длиной 1,5 метра. Белая акула имеет низкий уровень обмена веществ и может долгое время обходиться без пищи. Белые акулы недаром заслужили славу свирепого хищника, хотя они вовсе не являются неразборчивыми механическими пожирателями. Охота, как правило, делится на 5 этапов: обнаружение, идентификация, приближение, нападение и потребление. Возможность наблюдать вынашивающую потомство белую акулу – чрезвычайно редкое явление. Это может быть обусловлено территориальными особенностями таких самок от мест обычного скопления белых акул, а также, возможно, очень низкой фертильностью и относительно небольшим их количеством в один период времени. После года беременности самка рождает детенышей, достигающих 120-150 сантиметровой длины. Эмбрионы белой акулы питаются яйцами, продуцируемыми яичниками матери. У эмбрионов на промежуточной стадии развития сильно растянут живот, который наполнен желтком, в то время как у эмбрионов на поздней стадии развития желудки либо пустые, либо содержат небольшое количество желтка. У белой акулы максимальный размер помета составляет не менее 10 акулят, что делает эмбриографию маловероятной. Эмбрионы белой акулы не имеют связи с организмом матери. Таким образом, этот вид размножается бесплацентарным, яйцеживородящим способом. Средний размер помета, вероятно, по средним данным 5-10 новорожденных. Спаривание белых акул до сих пор наблюдалось только один раз весной. Погружение в клетки для наблюдения за белой акулой наиболее популярны на южном побережье Австралии, а также у берегов ЮАР и острова Нижняя Калифорния, где она встречается довольно часто. Сейчас этот вид экотуризма переживает настоящий бум. Спасибо, что были со мной это время. Надеюсь, что вам понравился данный рассказ про акулу и вы что-то новое узнали для себя. Я буду рада вашим лайкам, а также комментариям о том, что нового вы узнали из моего рассказа, а также обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить новые мои рассказы. Всем пока!